Всем привет, с вами Плаха, и мы продолжаем играть в Planet Crafter. В прошлой серии мы остановились на том, что перешли воду, и водичка начала у нас появляться. Смотрите, это целые озера. Мы добыли воду, и там, по-моему, статус озера пошли. И вода начала подниматься, уже появляться здесь. Скоро весь этот наш туннель погрузится под воду. Ну как скоро? Относительно скоро. Допустим, ветряки уже пошли под воду. Первая наша капсула, которую мы, собственно, прилетели, наполовину уже в воде. Но пока тут все не затопило, мы можем в целом спокойно здесь заходить. Пока вроде никаких ограничений нет. Это же не вода. А, ну здесь стеклянный пол, под нами типа вода. Смотрите, как прикольно, уже прикольно. А когда там рыбы появятся, наверное, будет вообще супер. Так, ладно, давайте выходить отсюда. А, также смотрите, появилась такая шикарная идея. Ну как, надеюсь, шикарная. Поскольку у нас есть длинный пустой туннель, в котором, ну, собственно, ничего нет, я предлагаю поиграть с вами немножко в игру. Давайте мы возьмем вот такие штуки и сделаем тут туннель подписчиков. Как-нибудь вот так забабахаем. Надпись. И вот так вот будем на каждой промежутке поставим по надписи. Ну, если вас только, конечно, наберется. Если, в общем, если хотите попасть в туннель подписчиков Славу, то можете написать комментарий. Во-первых, подпишитесь на канал, поставьте лайк и напишите свой комментарий о том, что вы хотите попасть в туннель подписчиков. И можете свой ник написать, который вы хотите увидеть. Вот, допустим, будет как-то выглядеть вот так. И вот, и тут будет куча всего. Тут потом можно будет поставить какое-нибудь растение, чтобы горшочек там посадить с цветочком. Ну, у меня с магнием ничего нет, удобрения. И будет у вас там какой-нибудь свой персональный цветочек красиво расти. Под вашим ником. Соответственно, мы можем сделать вот с этой стороны, если много наберется у вас, то и с этой стороны. Так что, если хотите попасть в туннель подписчиков, если его, конечно, не затопит и нас туда пустят, то пишите комментарий, и обязательно вас в какой-то из серий туда поселю. Возможно, в следующую, возможно, через серию. Но дальше посмотрим. Можем мы сюда также сделать таблички здесь. Вообще не проблема. Здесь тоже есть место. Тут цветочек будет, тут будет ваше имя. Если тот туннель затопит, этот 100% не должен затопить. Ну, я надеюсь. Так что пишите свой ник, ставьте лайки, подписывайтесь, и мы вас будем добавлять. Дальше я поставил добывальщик. Как он тут называется? Экстратор руды. В зависимости от того, где его поставите, ну и какой экстрактор, там не все экстракторы все руду добывают. Вот, в зависимости от того, какой экстрактор вы поставите, будет та руда добываться. Выглядит это примерно вот так. Если мы нажмем, куда нажать, на сундук, он показывает, что он тут добывает железо. Ну, это здесь. Также я поставил в алюминиевом лесу, вот если вы посмотрите, вот там видно его. Вот видите, где уголочек, там вдалеке, вот здесь. Экстрактор руды стоит. Он там добывает алюминий. Ну, алюминий добывает и куча всякого хлама к нему. Там железо, магний, все подряд. Но основной ресурс у него добычи идет, соответственно, алюминий. Здесь железо, но, как вы заметили, железо здесь падает меньше, чем там. Дальше. Я начал строить новую базу. Ну как, разметку под новую базу. Выглядит вроде пока прикольно. Вот такие вот полукруги. Здесь у нас пока ничего нет, ну, кроме парочку ящиков. Это вот как раз база состоит и вот с такого большого жилого сектора. Выглядит прикольно, но жрет, зараза, суперсплав. Думаю, с рудными ресурсами суперсплав не так теперь будет проблемный. Я думаю, если вот здесь мы организуем крафтер, вот здесь какой-нибудь стол поставим большой, вот здесь будет куча вот таких ящиков. Здесь поставим, я думаю, здесь место просто в вагон. Вот так вот ставим, этого уже будет чуть ли, ну, недостаточно, конечно, недостаточно, но много. Если нужно будет, можем продлить вот сюда. Только, наверное, какой-то один из здесь квадратик пропустим, чтобы здесь был проход дальше, если нам понадобится. Но место тут вагон. Вот здесь, я думаю, сделать столы с экранами, соответственно. Вот, где-нибудь здесь поставить переход наверх. И там сделать какую-нибудь круглую комнату, как вот здесь у нас с этими частями. Только полностью круглую. И забабахать ее где-нибудь вот здесь посередине, будет красивенько. Это, соответственно, мы разберем. Ну, это тоже переедет туда. Но это попозже, не сейчас. Выглядит это все вот так. Сегодня мы давайте с вами еще запустим пару ракет. Потому что иначе эта вода будет пару вечностей запускаться. Давайте глянем, что нам нужно для запуска ракет, потому что я не очень помню. Там, по-моему, 3 суперсплава и 3 каких-то ресурса. Но это не точно. Давайте залезем, посмотрим. Так, куда-то нажать. В целом мы можем запустить еще GPS-спутник. У нас же там появился экран.
Можем запустить еще GPS-спутник, чтобы посмотреть местность. Да, нужно либо 3 кремния, либо 3 кобальта. Кремний... Кобальт мы в прошлый раз запускали. Давайте мы запустим кремний, ракетный двигатель, 2 суперсплава и GPS-спутник. У нас как раз есть 2 ракетных двигателя. То есть нам нужно 4 суперсплава, микрочип и 3 кремния, да? Да, по-моему, так. В целом, кремний точно у нас должен быть. Его должно быть навалом. Сейчас посмотрим. Главное, чтобы хватило суперсплавов, иначе нам придется его сделать. А еще вот видите меточку. Я нашел золотой сундук, пока летал. Открывать его не стал, решил оставить вам на видео. Сейчас мы обязательно тоже к нему сходим, но чуть-чуть попозже. Так, давайте суперсплав. Я уж не помню, куда я положил. Так, у нас почему-то один суперсплав остался. Ну, я думаю, можем... А нифига мы не можем сделать, у нас железа не хватает, да? Сколько там надо на суперсплав? Ну, слушайте, может хватит? Сколько на железо? 3. Давайте соберем все. Железа больше нету. Кобальда еще 2 возьмем. Возьмем 3 кремния. Сейчас на суперсплав собираем. Чего мы там пить хотим? Давайте сгоняем попью водички. Алюминий, поскольку мы добываем, теперь уже не такая большая проблема. Ну, она какая-то есть. Давайте суперсплав забабахаем. А сколько я сказал, нам нужно суперсплава? Ну, этого, по-моему, не хватит, да? А, по 2-4 как раз должно хватить. Так, нужен ракетный двигатель. Давайте сначала растения соберем. Я, кстати, посадил больше растений. Вот видите, тут 4 теперь этих стало. И 2 старых я не стал отнимать. Тоже, что были. Растений прям много нужно будет. Каких я не помню, поэтому выращиваю пока все подряд. Тут ящик поставил под них. Можем тут хавать, если нам сильно приспичит. Когда еда кончится. Так, давайте. Что мы делаем дальше? Двигатели. Вот у нас есть 2 движка. Нам нужен, по-моему, 3 кремния, да? И нам нужен микрочип. Микрочип свой я тратить не хочу. Ну, компас. Не микрочип, а компас. А где он вообще? Вот здесь, да, делается компас. Делается кремний, магний и 2 алюминия. Кремний надо взять, потому что у нас для запуска ракеты. Возьмем кремний, магний. И возьмем пару алюминий. Так, делаем микрочип. Я надеюсь, у нас все хватает. Пойдемте запустим пару ракет, чтобы у нас бонус скаканул. Так, изготовить. Да, вроде все хватает. Давайте начнем с GPS-спутника. Кстати, вот отсюда тут такие экраны стоят. Можно смотреть вот на ракету, как она улетает наверх. Присесть нельзя, к сожалению, нельзя. А можно как-то снизу? Была бы кнопка снизу, чтобы поставить, можно было запустить, было бы классно. Построить какой-нибудь суп вот здесь сверху и смотреть издалека, как ракета летает. Ну ладно. Ключ на старт, поехали. Ну, давай, лети, распространяйся. Ну вот она полетела. Ну, короче, улетела наша ракетка. Она что-то притягивает за собой? Вроде нет. И нам нужно вторую сразу запустить. Она нам должна бустануть. Не могу посмотреть. Но, по-моему, давление. Ну-ка, подождите, давайте глянем, насколько у нас давление сейчас. И как это вообще бустится. Там написано 1000%. Это 1000% он увеличит? Или это увеличится вот это вот? Вот смотрите, давление у нас сейчас... Что это получается? 99 и 930, да? 3700. Он просто на 1000% увеличит текущий бонус или общий накапливаемый? Сейчас узнаем. Давай, стартуй. Ну, в общем, она пошла на старт. Мы спускаемся. Давай, лети. Какое у нее облако газов. Ой-ой-ой, сейчас начнут. Это в нас, да, летит? Ну, почти. Красный камень он приносит нам. Так, посмотрим, что у нас там давление увеличилось. Туда, конечно, надо еще лестницу достроить. Ну... Если это давление... Сколько было? 960 так и было, да? Или стало больше? Надо в записи посмотреть, так непонятно. Видите, озеро на 15% образовалось, соответственно, нужно будет
Еще куча всего. Ну, не очень быстро идет. Нужно увеличивать все, что можно. Но это мы попозже увеличим. Так, давайте пожрем немножко, если еда еще осталась. Да, еда еще осталась. Титанчик, я думаю, мы можем скинуть. А, подождите, нам нужно построить экран местности. Блин, тут нужен микрочип еще. Давайте глянем, появился у нас по ресурсам. Накопала ли наша штука ресурсы. Нам нужно железо. Да, вот видите, немножко железа накопала. Давайте мы все заберем. Железо прям какая-то беда с ним. Ну, видимо, потому что большим количеством тратится. Поэтому и беда. Что-то нас тут закидало обломками метеоритов. Это все, что ли? Ну, пока вроде все. Давайте попробуем сделать... Ну, во-первых, скинем вот эту всю фигню. Куда мы тут скидываем? Сюда, по-моему, да? Так, нам нужно сделать микрочип. Ну как микро... Чего микрочипом называю? Компас нам нужно сделать. Кремний и 2 алюминия. Берем пару алюминий. Берем кремний. Делаем, соответственно, компас. И что там нужно на экран еще? И еще кремний нужен. А влезет он у нас сюда? Блин, его ставить-то некуда. А могу стол? Стол хотел. Давайте мы пока вот здесь временно стол поставим. Вот эти штуки отсюда уберем. Я сказал, вот эти штуки я хотел убрать. Я не хотел убирать стол. Я уже теперь фиксу поставлю, да? Беда, надо разбирать вот эту. Ну, давай, давай. Он теперь... А, во. Ну, как-то въехал, по-моему, в себя. Ну, ладно, неважно. Так, у нас был экран связи, да, по-моему, здесь стоял еще? Да, вот экран связи, и нам нужно экран местности воткнуть. Вот, мы запустили спутник, и, по идее, у нас должна появиться карта. Да, вот карта. Вот, собственно, наш туннель. Я так понимаю, это нижний угол, да? Он неплохо может перемещать. А нет, слушай, еще что-то есть. Тут какая-то... А можно... А, ну, короче, нужно будет Т4 запустить, чтобы максимально отдалять. Так, а можно как-то перемещать не мышкой? Ну, вот это, видимо, конец, я так понимаю, карты. Так, я потерялся, где мы? Мы вот здесь, а рядом с нами какая-то штука есть. Вот этот корабль мы лутали. В этом биоме мы не были, в ледяном. Тут какой-то засвет. Ну и тут, наверное, больше ничего нету. Это, наверное, вся карта, да? Ну-ка, давайте глянем, что слева. Ну, не очень понятно. Там что-то еще есть? Ну, тут скалы, скалы, скалы. Непонятно, есть там что-то, нету. Ладно. Пока... А он там останется, нет? Давайте глянем. Смотрите, как озеро распространяется. Вправо. Вот здесь сундучок я нашел. Надо сходить его забрать. Тут красная пустыня. Водичка какая-то появилась, или что это? Тут, похоже, пещера или нет. Непонятно. Ладно, у нас появилась какая-то карта. Это уже замечательно. Вот эти штуки давайте мы поставим. Пускай стоят здесь. Так, это мы скидываем и идем за наверное, за сундучком, да, пойдем? Только нам нужно попить. О, дождик пошел. А если дождик идет быстрее, вода капает, нет? В озеро наполняется? Или так же все по-старому? Воды больше стало. Так, пойдемте заберем золотой сундучок. А, ну, давайте здесь посмотрим, что у нас по алюминию. Должен был алюминий накопаться. Да, тут уже все засрано. Видите, сколько алюминия накопалось? Ну, еще железо, магний, все остальное. Это мы все заберем. Кстати, также у меня увеличился рюкзак. Я увеличил до Т5. Он теперь побольше вмещает. Кибитку мы не пойдем, у нас кислорода, в принципе, навалом. Но я думаю, мы сейчас засремся уже. Нам нужно будет сразу вернуться на базу. Так, он где-то с той стороны был. Да, вот сундучок золотой. Это мы разберем. Я маяк ставил, чтобы не потерять сундук. В сундуке, соответственно, золотое семя, которое дает 600% генерации кислорода. Снова золотая статуя ракета.
урановый стержень, ну и так по мелочи всякой ерунды. Все, давайте его разберем. Нам дали суперсплав и алюминий. У нас есть... Ну, пойдемте вернемся на базу, скинем все это и пойдем залезем вот на это пространство, посмотрим, что там. Ну, я так понимаю, кстати, ракет нужно больше пускать, потому что генерация всего как-то очень медленно идет. То есть, либо множить надо как-то производство генерации вот этой вот штуки, либо все-таки ракеты запускать. Ну и, видимо, все-таки ракеты, потому что там 1000% чего-то там дается. Кстати, напишите мне, на что он влияет, эти 1000%. Они увеличивают саму генерацию или текущую процент умножают на 1000? Ну, просто непонятно. Пока вроде не увеличилась ни первая, ни вторая. Хотя, может, не на 1000, на 100, тогда, если тут было 92. Ну, блин, непонятно. Ну, видите, нам нужно все увеличить, потому что это прям все очень долго будет идти. Так, ну ракета у нас тут уже есть. Еще одну поставим. Давайте поставим еще одну ракету. Нам бы неплохо поставить вот тут. Кстати, открылся еще генератор водорослей, но вода пока не заполнилась, смысла его ставить нету. Давайте посмотрим, что у нас по электричеству. По электричеству у нас, ну, что-то около десятки. 11, кстати, вот у нас написано. Не очень много. Ладно, давайте скидывать все, что у нас есть. Железо тут, допустим, скинем. Сюда, соответственно, титан. Кремний. Магний. Банку я пока скину сюда. О, у меня 2 банки по 600 уже есть. Надо их потратить. Это скидываем. Алюминчик надо поставить. Раз принесли алюминия. Супер сплава еще немножко. Так, а где зеленая штука? Вот здесь. Урановый стержень. Слушайте, но если нам дали урановый стержень, мы же можем это туда еще сделать. Реактор. Давайте мы еще один реактор поставим, потому что энергии и правда не хватает. Что там, 3 суперсплава, да? Да, 3 суперсплава. Берем 3 суперсплава. 3 суперсплава. Берем урановый стержень. И 2 бутылки воды, да? Да, и 2 бутылки воды. Ну, с водичкой у нас проблем нет. Мы даже можем попить немножко. Ну, чувствую, мы скоро будем выезжать только на реакторах. Там бы новый реактор. Второго уровня, чтобы побольше энергии шло. Ну да ладно. Так, у нас появилась энергия, что замечательно. Соответственно, мы можем поставить себе вот такую штуку, которая будет вырабатывать нам кислородик. Бутылка воды. Вот здесь есть. Кстати, лед, да, растаял, по-моему. Льда больше нету. Да, льда больше нету. Так, кремний, магний, алюминий. 2 кремния, 1 магний и 1 алюминий. Все правильно? Да, давайте вот такую штуку поставим. Только заберем... Да, отключись. Заберем бутылку на 600. Забираем... Ну, доставим возле базы, пускай тоже будет. Пускай вырабатывает кислородик. Сколько это, кстати, вырабатывает? 78 ppq. А сколько вырабатывает наш купол? Ну, который биокупол. Блин, 135. Как будто купол лучше, чем вот эти штуки. Так, жрем. Еда, кстати, выросла, не выросла, не выросла. Давайте сожрем все, что можем. Вот, давайте баклажанчик сожрем, раз он здесь есть. И еще один баклажанчик. Ладно, пойдемте исследовать. Попробуем обследовать вот эту штуку, посмотреть, что там есть. Пока у нас тут океаны увеличиваются. Потом позапускаем еще ракет. Какой-нибудь из серий. Так, ничего не собираем, потому что нам это не нужно. А, ну нам было бы неплохо кибиточку собрать. Для этого нужно железо. Ну, это потом. В принципе, можем сейчас собрать. Нам там нужен кремний. Титан. Это нам не нужно. Нужно будет железо. По-моему, 3 штуки. И что еще нужно будет? Как будто все. О, сундучок. Что тут у нас? О, хавчик есть бесплатный.
Так, ладно, нам это не очень надо. Как наверх залезть? Непонятно. Ну, по идее, я могу взлететь, я же летаю. Алюминий, кстати, валяется. Давайте мы пока проигнорируем. Ну, слушайте, не хочет взлетать. Ладно, пойдемте поищем дальше. Может, где-то проход есть. Тут куча железа. А я его искал. Здесь что-то есть? Ничего не вижу. О, да тут целая станция упала. А как в нее попасть? Могу я залететь в нее? Могу. О, могу. Давай, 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 ты сможешь. Не хочет. Ну, давай. Не. Мы залезли. Я думал, мы залезли, а мы чуть не упали. Давай. Ты ж только что залазил. Ну, давай. Давай. Ухватиться не можешь, чтобы залететь. Еще почему-то иногда теряется управление. Так, где я вообще? Я что, сквозь текстуру? Не, нормально. А задом? О, жопой получилось. Жопой всегда можно пролезть, я так понимаю. Так, подождите, давайте сразу кибитку здесь поставим, пока мы не задохнулись. Кислород, потому что я с собой не брал. Ага, титана не хватает, да? Давайте глянем внутрь, может тут титан найдем. Нам дали железо. Давай, разбирайся быстрее. Кислород не вечен. Титан есть. Это пожрем. О, реактор дали новый. Огонь. Надо только посмотреть, что нам не нужно. Ну, подождите, дайте титан. Титан. Все остальное сейчас полутаем, погодите. Сейчас все полутаем. Открывай дверь. Давайте дышать, пока мы не сдохли. Все нормально. Теперь пойдемте исследовать эту штуку. Так, это мы пока не берем. Водичку давайте допьем. Кислород 400. Можно с собой взять. В принципе, это пока не надо. Не горит. Это мы не можем разобрать, потому что нужен разборчик Т2. О, чип. Чип это очень нужен. Нужно побольше чипов понаходить. Здесь мы побывали, да, мы побывали. Это давайте разберем. Тут что есть? В целом можно только семена позабрать, еду забрать. Это не разбирается. Здесь суперсплав забираем. В принципе, еду забираем, это забираем. Все остальное пока терпит. Это... Я думал, это чип, а это унитаз. О, чип. Ящики что? Давайте забирать суперсплав. Так, давайте мы скинем железо. Я понимаю, что оно очень нужно, но железо, по идее, самый простой ресурс. Мы можем потерпеть и без него. Ткань вот мы не можем производить. Кстати, что нужно на реактор второго уровня? О, взрывчатый порошок. По-моему, как раз делать в лаборатории. Но, по-моему, там нужно то ли водоросли, то ли ДНК, что-то подобное. Ну, сейчас посмотрим. Мы тут еще прогуляемся, немножко посмотрим, что есть. Но я считаю, у нас неплохая находка. 2 микрочипа с чертежами. Куча воды, воду мы сейчас сожрем. Пойдемте еще полетаем здесь по ходу, посмотрим, что есть. А, ну тут, короче, по ходу будет суперсплава, да, много валяться. Неплохо. Можно будет сюда вернуться, суперсплав пособирать. Давайте поищем, что тут еще, может, что-то спрятано. Может, где-то тут есть золотой сундучок спрятанный. Так, ну у меня, на самом деле, места не так много. Как думаете, я перепрыгну или лучше не рисковать? Давайте, кто не рискует, тот не падает вниз. Ага, инвентарь полон. Давайте выпьем воду. Она не критична в нашем случае. Так, что-то есть? Нету? Ну, давайте и здесь попробуем перепрыгнуть. Я пока здесь больше не вижу ничего такого ценного. Ну, суперсплав, конечно, валяется. Это прикольно. Можно будет пособирать. Вон там сундучок есть. Давайте глянем, что внутри. О, нифига себе, суперчип. Давайте сожрем. Ну, микрочип. Блин, давайте скинем сюда железо, заберем суперсплав. Я думаю, нам еще пригодится. Так, здесь я не уверен, что я перепрыгну, потому что далековато все-таки. Пойдемте в ту сторону поищем, что у нас. Просто пока я лечу. Но как только я начну падать, мне не хватит платформу снизу, чтобы зацепиться. Чтобы летать. Так. Здесь что спрятано? Ну, золотых сундуков я не вижу. Но в целом пофигу, потому что мы нашли 3 чипа со схемами.
Это прям огонь. Сейчас нам что-нибудь подкрывается. Так, у нас кислород. Кислород, твою мать, кончается. Валим, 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 валим. Я что-то расслабился, булки. А у меня... Блин, и построить я не успею кибитку. Мы сейчас откинемся, ребята. Давай, давай, давай быстрее. Вот здесь кибитка снизу должна быть. Вон она. Успеем, не успеем? Выглядит, как будто не успеем. Нет, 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 нет! Еще живы, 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 живы. Вот здесь направо. Нет, все, сдохли. Ну, ладно. А где мы оказались вообще? Очарователь. Что-то пошло не по плану. А почему нас сюда телепортировало? Я же... Или типа куда последний раз ушел, там и сохраняешься? Ладно, пойдемте заберем наш шмот. Что-то я расслабился, забыл про кислород совсем. Радостный такой, что мы тут нашли все столько. Ну, давайте мы тут немножко полетаем. Посмотрим, что-то покругим, что-то еще найдем. Главное, не забудьте про кислород, а то опять сдохнем. А там что снизу? Ну, там сундук, между прочим. Вы его лутали, нет? Вот потому что не разбираешь сундуки, непонятно, полутались, не полутались. Так, надо как-то выходить отсюда за нашими шмотками. Я не вижу ни черта. Можно мне подсветить? Ой, я упал вниз. Ладно, неважно. Где там наш сундук? Чуть, по-моему, слева мы сдохли где-то. Вот это наш сундук. А может, я его сверху и видел, нет? Да, это наш сундук. Все, пойдемте на базу вернемся. Ну, у нас ничего не лезет. У нас скрылся реактор. Давайте глянем, как производится взрывчатка. Возможно, мы сможем новый реактор делать. Так, а дверей у меня здесь с этой стороны нету, да? Это плохо. Надо базу перестраивать дальше все. Давайте глянем, из чего там делается взрывчатка. Рассказывай. Нет, слушайте, взрывчатка просто из серы делается. Серая и иридий. В целом все у нас есть для этого. А это значит, что мы можем сделать новый реактор. Правда, тут нужно 3 урановых стержня. Но, собственно, один такой реактор Т2 производит 331 единицу энергии с половиной. Единицы энергии. А этот всего 86. То есть, даже если мы 3 разберем, по идее, это больше. Один такой реактор делает больше, чем все эти штуки. Но это так. Давайте мы поизучаем чипы наконец-то. Так, у нас новый ракетный ранец. Картографическая ракета. Это что-то новое? А, в смысле, мы же GPS-спутник запускали, это другое. И спутник Т2. Так, подождите. Давайте мы слетаем на запускную станцию, посмотрим, что такое картографическая ракета, ну и что нужно на Т2. А, это, короче, особые места. Ну, типа, секретно, может быть, золотой сундук, вся такая штука. Только нужен осмий, с которым проблемы где-то нужно добавить в пещерах. Стержень и суперсплавы мы пока делать не умеем. А GPS-ракету, в принципе, хоть сейчас запускай. Ну, нужно только ракетный двигатель сделать, типа руку. Ну, это пока подождет. Что у нас тут своди? О, смотрите, наш первый уровень уже почти затопило, который самый первый. Пойдемте взглянем, что там происходит. Работает ли он или нет. И потом попробуем делать что-нибудь еще. Смотрите, сколько воды уже. Прям гора-гора. Ну, двери работают. То есть мы как бы плывем. Экраны работают. Как будто здесь можно будет что-то делать. А строить мы тут что-нибудь можем? Блин, у меня магния нет, чтобы попробовать. Есть на что-нибудь? Ну, вроде пока ставится. Посмотрим, что будет дальше. А, подождите, а почему у нас тут вода? Он что, прям затопится полностью? Я так не планировал. То есть стены не держат воду, так? Ну, там дверь, возможно, поэтому. Посмотрим, что будет здесь. Но если это тоже затопится, ну, как-то... Ну, хотя будет подводный туннель. Под водой же строить мы не можем, правильно? А тут будет у нас свой подводный туннель. Или можем строить под водой? Ну, титана нет, непонятно. Ладно, затопит, посмотрим, что будет дальше. В любом случае, вот этот верхний уровень, я думаю, останется. Так что, если что, мы повешаем таблички ваши вот сюда. Не забывайте писать в комментариях об этом, если вы хотите попасть на табличку.
Здесь нужно будет еще лестницу вниз построить. Ну, либо это все надо вниз опустить. Посмотрим. Там все равно пока ничего нету, ничего страшного нет. Давайте скинем банки по-быстрому. Ну и все остальное тоже скинем. Куда здесь банки? Я кладу, по-моему, сюда. Сюда-то сюда, но не все сюда банки кладутся. Нам нужны только красненькие. Но сюда не лезут. Значит, все сюда, да, пойдет? Хватит тут места, нет? Вроде хватило. Огонь. Давайте пожрем, скинем еду. Можно воду скинуть. Сортируем. Так, супер сплав, целая гора. Насобирали чуть-чуть. Ну как, маленькая гора. Немножко алюминия. Где он? Вот здесь. Даже чуть железа. Зеленый. А что, алюминий не скинул? Я что-то другое скинул. Да, блин. Где? Вот здесь. Так, давайте посмотрим, что нужно нам на... Ну, во-первых, на, наверное, реактор второго уровня. Слушайте, тут нужно сера и осмий. Я предлагаю это сделать, потому что нам нужна тяга побыстрее. Было бы неплохо. А, кстати, у нас же, по-моему, открывались эти сапоги ловкости. Тут нужен будет тоже взрывчатый порошок. А он делается из серы, да? Сера. Две серы, по-моему. И иридий. Иридий точно есть. Серу мы, по-моему, не приносили, да, с собой серу? Я, по-моему, сказал, что она нам нафиг пока не нужна. И нет, мы что-то принесли. Нашел, кстати, еще пульсирующий кварц и ционит. Там где-то вдалеке. Но это потом я вам покажу. Так, нам нужно 2 взрывчатых порошка. Получается, от 2 штучки таких. Так, кстати, надо еду пособирать. Раз она выросла. Скинем ее в наш ящик. Нет, нет, еду только скинь, пожалуйста. Спасибо. Давайте делаем взрывчатый порошок. 1, 2. Дальше мы делаем... Нам нужно сделать себе сапоги ловкости. Это суперсплав. И там, по-моему, тоже нужен будет суперсплав. Давайте возьмем сразу побольше. Не знаю, сколько надо. Берем сапоги ловкости. Мы теперь еще быстрее стали. И делаем себе новый... А, тут нужна сера, осмий и алюминий. Я думал, взрывчатка здесь нужна. А осмий-то еще есть? Осмий есть, сера и алюминий, да? Суперсплав не нужен был, нет? Блин, суперсплав тоже нужен был. Так, берем. И делаем новый ракетный ранец. Все, мы... Теперь у нас будет больше тяги. Вроде больше пока ничего не открывалось. Давайте мы куда-нибудь скинем взрывчатый порошок. Например, сюда пускай полежит. Так, у нас, по-моему, вода кончается на попить. Забывай все время бухать. Что надо. Так, ну уже 23% мы набрали. Давайте разберемся с новым реактором. Нам нужно 3 бутылки воды, взрывчатый порошок, который я как раз сделал лишний. Куда я вам скидывал? Вот сюда, да, по-моему? 3 бутылки воды. Давайте всю воду заберем, пускай будет запас. 2 скидываем. Суперсплав и 3 стержня. Ну, 3 стержня мы сейчас разберем просто и все. Возьмем суперсплав. Так. Да, и 3 стержня. Давайте засекем, сколько у нас электроэнергии сейчас. Сейчас мы производим 589 единиц энергии. Запомните, число 589. Разбираем 3 ядерных реактора. Сейчас у нас электричество, конечно, вырубится. И ставим 1 здоровый. Ну, нужно будет потом красиво куда-то переставлять это все. Вот такой вот классный. Но это потом. Переставим все. Сейчас у нас электроэнергии стало 661. Видите? Один такой здоровый реактор производит, ну, почти на 70 больше единиц. Ну, примерно. Доступно у нас, соответственно, стало 159 единиц киловатта. Нормально. Это здорово. А что у меня так много воды стало? А, ты, видимо, когда разбираешь эти, тебе вода еще возвращается. Кстати, и суперсплав вернулся, что очень хорошо. Так, ну, нам столько воды-то не нужно сейчас. Давайте мы скинем. Может, ракетку какую-нибудь запустим? Нет еще? Что там на двигатель нужен? Иридиевый стержень нужен на двигатели, на ракеты. Ёпарсоты.
А, ну у нас есть один. 2 урана и суперсплав. Я думаю, можем себе позволить. Еще уран, да, нужен? Блин, надо где-то все это доставать. Вот, мы можем запустить ракету. Что мы тут запустим? Что у нас меньше всего? Ну, давайте кремний возьмем. Я точно помню, что нужно будет кремний. И, по-моему, пару суперсплава, да? Ну, по-моему, 2, но я возьму на всякий случай 3. Вдруг я ошибаюсь. И мы запустим ракету. А может, запустим GPS-ную ракету, нет? Ладно, давайте пока обычную запустим. Что мы тут запускаем? На давление. Коэффициент давления 1000. Давай, лети, распространяйся. Ну, я так понимаю, сейчас у нас 5 полетят ракеты. Что там с красным, да, по-моему, штуками? Они нам, кстати, и нужны. А как далеко озеро зайдет все-таки? До сюда только, да? Ну вот, ракеты летят. Оп! Похоже, она в меня, да, угодила? У меня половину жизни сейчас просто снесло. По-моему, раньше жизни не сносились. Но это прям неожиданно было. Я думал, они не попадают в игрока. Ну, конечно, устроили вы тут хаос мне. Ну, в любом случае, это все давайте собирать. Это, как показала практика, нужно на двигателе. Что-то еще есть, нет? А куда ты врезаешься там? Далеко не врезаются, как-то неудобно. Ничего, летать за всем этим? Я не хочу. Кстати, давайте-ка мы ресурсы отсюда заберем. Тут, наверное, уже засралось все, что можно. Засрали мне всю базу. Своими метеоритами. Туда кто-то упал. Там еще куда-то упал. Да фиг с ним, потом разберемся. Ну, что могу сказать? Давайте мы все скидываем. Почему-то он решил мимо упасть. Ну, видите, ресурсы появляются за счет того, что у нас стоят добывальщики. Ну и ракеты летают, этих штук тоже побольше становится. Так, все скидываем. Что-то у меня сказал, что лишнее что-то валяется. Да, все сортируем. В общем, я думаю, я подожду еще по времени, чтобы озера натыкались, построю тут немножко базу, поиграюсь, подобываю ресурсиков, может, спутники позабываю. Пока на этом серию я закончу. Блин, у нас снова сеятель, ребят. Давайте глянем, что там нужно в сеятель. Он дает 161 кислорода, а предыдущий 108. И растение просто 9,2 дает. А, ну нужно будет удобрение. У нас, по-моему, одно удобрение есть, да? Мы находили где-то. Подождите, серию заканчивать пока не будем. Сейчас мы новые сеятели поставим. Удобрение еще делается. А, вот на удобрение как раз нужны водоросли. И баклажаны, да? И баклажаны. Вот видите, не зря баклажанчики выращиваю. Но у нас есть одно удобрение. Нам же хватит его. Где-то я видел удобрение. Мы находили. Вот оно. Суперсплав у нас тоже есть. Магний и 3 бутылки воды должно быть. Давайте мы построим один. Вот такой сеятель. Мелкие нам на самом деле уже не очень нужны. Ну, давайте мы куда-нибудь... Пускай мелкие тоже остаются. Туда поставим большой сеятель. Он, соответственно, нам будет давать больше растений, биомассы. И больше кислородика будет появляться, что тоже очень хорошо. 161 кислород дает, а биокупол дает 135. Это уже получше, чем биокупол. Ну, как относительно, но меньше места занимает и дает кучу травы. По-хорошему, настроить таких надо много, но пока не могу, потому что у нас нету... Ну, получается, водорослей. Водоросли появятся только тогда, когда озера появятся полностью. Так что все, на этом мы точно тормозим. Думаю, я к вам уже вернусь, когда появятся озера. Ну, если либо что-то интересное еще найдется. Всем, собственно, спасибо за просмотр. Увидимся с вами в следующей серии. И не забывайте про надписи. Если хотите появиться надписи в игре в туннеле. Будет такая аллея вашей славы. Здесь еще больше растений поставим, будет прикольно. Все, всем пока.